Я вообще как бы сам из Сибири. Мне кажется, очень хорошая погода. У нас уже там дожди идут. Ринат Муксунов в Казань приехал в отпуск из Сибири. Вместо осмотра достопримечательностей отдыхает у воды. Говорит, в центр города выбирается только вечером, когда спадает зной. Синоптики прогнозируют, жара сохранится, будут грозы и шквалистый ветер. В ближайшие дни, например, мы ощутим на себе такую выраженную волну тепла, когда температура воздуха будет превышать климатическую норму на 4-5 градусов и задержится в нашем регионе также на срок от 5 дней. Казанцы и татарстанцы активно ловят жаркие дни последнего месяца лета. Пляжи переполнены. Мы живем в городе Воркута. Даже у нас там сейчас погода плюс 30 установилась. Так что, у нас там нехватка кислорода. Так что здесь он нормально. Такая погода. Когда не работаешь, когда рядом вода, жить можно. Я думаю, синоптики ошибаются часто, каждый день. Почему вы так думаете? Потому что МЧС присылает мне всегда сообщение на телефон, что будет жарко, будет ужасно, гроза и так далее, что-то ничего нет. Сухой и жаркий. Таким синоптики обещают август. Следующей неделе не менее знойные, осадки маловероятны. Август прогнозируется выше нормы по температуре. Напомню, что норма августа составляет 18,5 градусов. Прогнозируется аномалия в плюс 1 градус относительно нормы. Таким образом, ждем среднюю температуру около 19,5. Говоря о режиме осадков, август прогнозируется достаточно противоречивым, так как территория нашей республики попадает в зону как с достаточным количеством осадков, то есть с осадками в пределах климатической нормы, так и южная часть нашего региона попадает в зону, где прогнозируется недобор по осадкам. В этот период на территории Татарстана местами ожидается высокая пожарная опасность лесов. В эту жару и при штормовом предупреждении МЧС рекомендует татарстанцам быть предельно внимательными на дорогах и на воде, воздержаться от выезда на автомобилях и плавсредствах без крайней необходимости. В случае ухудшения погодных условий, усиления ветра, поднятия волнения, не рекомендуем судоводителям маломерных судов покидать базы и стоянки. Каждая моторная лодка должна быть укомплектована спасательными средствами. Это спас-жилеты по количеству пассажиров в судне. Конец Александрова. Все от ширины, длины судна, более 6 метров, еще и спасательный круг нужен. Во время усиления ветра не стоит выходить из дома, оставлять без присмотра детей. На улице не нужно подходить к рекламным щитам и вывескам. При сильном ливне желательно отключить электроприборы, не стоять перед открытым окном. При грозе МЧС рекомендует не передвигаться на машине, если нет крайней необходимости. На улице нужно лечь на землю. Госавтоинспекция в жару рекомендует парковать автомобили в тени, закрывать лобовое стекло специальным экраном, не оставлять в салоне авто детей или животных. При повышении температуры в салоне автомобиля водитель быстрее утомляется, внимание рассеивается, появляется вялость и усталость, что увеличивает опасность возникновения дорожно-транспортного происшествия. Жаркие выходные проводить лучше у воды, говорят специалисты, но только на разрешенных пляжах и не в дни штормового предупреждения. Нафиса Минязова, Адель Миндубаев, ТНВ, Казань.